Всем привет, ребята! Это Cat Simulator. Ну, да, это первое видео по Cat Simu. Ну, а я тут прокачивался и решил вам показать эту игру. Пока идет загрузка, вы можете поставить лайк и подписаться на канал. Так, вы быстрее. Долго. Ну, зато у вас есть больше времени, чтобы поставить лайк и подписаться на канал. Теперь, опа-на, вот наша семейка котиков. Пошли-ка. Да, ладно, камеру передвину. Вам же меня все равно видно. А то вот джойстик находится с той стороны, где была и камера. Теперь ее надо вообще сюда передвинуть, уж не против. Так. Ага. Ладно, квест мы выполним потом. А пока что будем просто охотиться. Так, побежали на этих вот уток. Утята, идите сюда. Нет, это не утки, это чайки. Атакуйте! Так, оглушаем. Оглушай! Валим, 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 валим. Валим, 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 валим. Разворот. А где они там застряли? Алло, я не понял. Нет, жизни вообще-то снимают. Они в заборе застряли. Замечательно. Чайки. Я вас оглушаю. Окей. Атака. Оглушаю. Палим. Блин, но без котеек битва не очень. Давайте-ка. Да отстаньте от меня. Они что, до сих пор за мной? Нет, они уже не за мной, мы оторвались. Вот котейки, как можно было вообще в заборе застрять? Скажите мне, вот идите за мной. Летит. Оглушаю. Атака. Оглушаю. Да, отлично. Пошло дело, пошло. Пошло дело, пошло дело. Эти котейки. Почему только один атакует? Отлично, мы победили. Где еще одна? Где ты? А вот две. О, вот теперь двое атакуют. Ладно, валим. Уровень повышен. Окей, окей, окей. Почему-то у меня всегда эта надпись выскакивает. Ну да ладно. У меня энергия уже заканчивается, так что давай пойдем и опять побежим. Мы сейчас пойдем к боссу и победим босса. Да. Телепортация, окей. Реклама. Реклама. Ребят, ну, я с этим поделать ничего не могу. Придется смотреть рекламу. Окей. Передвигаю камеру. Всегда мне приходится передвигать камеру. Так, выберем место для телепортации. Опа. Вот. Погоди. Так, там таксы. Ну, босс, мы тоже победим. Но сначала пойдем к таксам. А, ну там одна? Да. Так, там эти чайки. Давай такса. Окей. А у нее больше 1000 хп. Алло. Валим. А таксы валим, валим. Отлично, мы ее добили. Но вообще это было легко. Мы быстро сняли целую 1000 хп. Так, вот еще одна. Ну иди сюда. Получай. Вали. Вали. Попробуй добеги.
Не добежит. Я ставлю на то, что не добежит. Давай, давай. Бей, бей, бей. Отлично. У нас полное здоровье даже. А пока что давай пойдем туда. Это будет долго. Бежим. И быстрее победим босса и закончим серию на этом. Босс это Пума, у нее всего лишь 3000 хп. Босс очень слабый. Правда, его змеи охраняют, насколько я помню. Да, нам надо бежать по этой скалистой пещере. Да что да, этого босса охраняют змеи. Да хватит шипеть, пауки. Окей, окей. Я попытаюсь не заагрить змей. Нет, так не получилось. Они все равно на нас заагрились. Валим, валим, валим. А вот и босс. Все, они отстали от нас. Пума. Бесполезная Пума. Стой. Атака. Но босс очень слабый, мы можем даже так его победить. Он очень мало мне хп снимает. Давайте атакуем, атакуем. Мы даже можем победить этого босса и не оглушая его. Давай. Победа! Ребята, если вам понравился ролик, то ставьте лайк и подписывайтесь на канал. А пока что на этом все. Всем пока и до скорых встреч!